Я хотел бы, друзья мои, помолиться, прежде чем буду сегодня говорить, потому что тема чрезвычайно важная, во всяком случае для меня. Я уверен, что и для вас тоже. Потому что мы живем сегодня в очень удивительное время, которое преподносит нам каждый день новые сюрпризы. И очень часто в результате этого мы с вами начинаем смущаться. Огорчаться, разочаровываться и терять веру. Но вот я хотел бы зачитать вот в качестве вступления такие слова и потом совершить короткую молитву. Михея, книга пророка Михея, 6 глава. Первые 3 стиха. «Слушайте, что говорит Господь. Встань, судись перед горами, и холмы дослышат голос твой. Слушайте, горы, суд Господень, и вы, твердые основы земли, ибо у Господа суд с народом своим, и с Израилем он состязуется. Народ мой, что сделал я тебе? Чем отягчал тебя? Отвечай мне». Очень серьезный вопрос, друзья мои. Очень серьезный. Бог задает вопрос, всезнающий, всевидящий Бог задает вопрос: что сделал я тебе, народ мой? Давайте мы помолимся Господу, попросим, чтобы Он открыл наши сердца для Своего Слова. Отец Небесный, мы так благодарны Тебе, что Ты не отворачиваешься от нас даже тогда, когда мы отворачиваемся от Тебя. Прости нас. Но сегодня мы собрались, Господи, вместе, чтобы услышать Твой стук. Во имя Иисуса просим. Аминь. Тема так и называется «Услышать стук». Давайте прочитаем вступительный текст. Евангелие от Луки, 12 главу, стих 36 и 37. «И вы будьте подобны людям, ожидающим возвращения господина своего с брака, дабы, когда придет и постучит, тотчас отворите ему. Блаженны те, которых господин, пришед, найдет бодрствующими. Истинно говорю вам, он припояшется и посадит их, и, подходя, станет служить им». Вот такое увещевание нам дает Иисус Христос каждому своим ученикам. Адвентистское движение в начале XIX века возникло вследствие того, что люди ожидали возвращения Господина Иисуса Христа на землю, чтобы Он установил бы свое царство. Однако что-то пошло не так в этом движении, и ожидание затянулось. Мы с вами прочитали: «Будьте подобны людям, ожидающим прихода господина с брака, и когда придет и постучит, тотчас отворить ему». И вот в адвентистском движении что-то пошло не так. Но означает ли это, что обещание Иисуса о возвращении потеряло силу? Конечно, нет. В Евангелии мы имеем множество мест, где Иисус Христос прямо говорит, что Он придет опять на эту землю, и особенно в книге Откровения мы много раз это встречаем. Но давайте мы прочитаем, как это записано у евангелиста Иоанна в 14 главе с 1 текста по 3. «Да не смущается сердце ваше.
Веруйте в Бога и в меня веруйте. В доме отца моего обителей много, а если бы не так, я сказал бы вам, я иду приготовить место вам. И когда пойду и приготовлю вам место, приду опять и возьму вас к себе, чтобы и вы были, где я. Очень интересное здесь обетование нам дано. И вряд ли ученики тогда понимали весь смысл слов Христа. Вряд ли мы его понимаем сегодня, весь смысл этих слов. Точно так же, как и пионеры-адвентисты не до конца уразумели пророчество Даниила, книги Даниила, 8 главе и в 14 стихе. На 2300 вечеров и утр, и тогда святилище очистится. Давайте мы попытаемся осмыслить это обетование и пророчество. Христос сказал, что Он идет приготовить нам место, как вы заметили. Но вопрос возникает, друзья мои, почему же так долго Он готовит место? Ведь вы знаете, что нашу землю Господь Иисус Христос сотворил в течение 7 буквальных дней. Об этом нам говорит книга Бытие, 1 глава. Почему же так долго Он готовит нам место? Ведь Он сказал, когда пойду, приготовлю место, я приду опять и возьму вас, чтобы вы были там, где я. Почему это время так долго затягивается? Куда же шел Иисус, чтобы приготовить нам место? Давайте мы посмотрим выше главу 13 Евангелия от Иоанна, с 33 стих и 36. Дети мои, недолго уже быть мне с вами. Будете искать меня, и, как сказал я иудеям, что куда я иду, вы не можете прийти, так и вам говорю теперь. Симон Петр сказал ему: Господи, куда ты идешь? Иисус отвечал ему: куда я иду, ты не можешь теперь за мною идти, а после пойдешь за мною. Вот из этих слов, друзья мои, становится ясно, что Иисус Христос прямо говорит о кресте. Именно крест является тем путем, которым Он должен был сейчас идти. Он должен был пройти этот путь, чтобы приготовить нам место, чтобы приготовить обитель для нас. И поэтому Он говорит далее, 14 глава Евангелия от Иоанна, 4 стих, послушайте. А куда я иду, вы знаете, и путь знаете. Вы видите, вы знаете? И тут Фома говорит: Господи, 5 стих, не знаем, куда идешь. Как можем знать путь? И ответ Иисуса звучит так. Следующий стих. Фома, читаем следующий стих, 6. Иисус сказал ему: «Я есть путь и истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». Опять ученики ничего не могли понять. Ибо их мысли были устремлены на другую реальность. Тот духовный мир, который открывал им Христос, был им непонятен и чужд. Но а нам, друзья мои, он понятен? Увы, и нам непонятен. Ибо мы еще больше погрязли в материализм, чем тогда ученики. Ведь именно начиная с 19 века мы знаем, что в нашем мире происходит так называемая научно-техническая революция, которая затмила в умах людей идею пришествия Господа. Эта идея о пришествии Господа, которая волновала их в начале 19 века, она куда-то исчезла, она была затемнена. И пережив разочарование, в 844 году верующие, беру это слово в кавычки, разошлись по своим конфессиональным квартирам и включились в так называемую
научно-техническую революцию, надеясь улучшить условия своей жизни здесь, на земле. И они свято верили, что в этом воля Божия. И более всех, друзья мои, вот в этой модернизации преуспели протестанты. Это признают сегодня все. Даже такие, как атеисты, как Владимир Владимирович Познер, он часто говорит, что почему-то протестантизм достиг больших успехов в жизни, чем католицизм и православие. Поэтому нам надо равняться на протестантизм. И в результате сегодня посмотрите, куда пришло человечество. Оно пришло туда, куда пришло. 2 мировые войны, революции, гражданские войны, кризисы, катастрофы. И во всем этом повинны протестанты или христиане. А сегодня мы видим, над миром нависла угроза новая. Угроза полного уничтожения жизни вследствие изобретения человеком биологического оружия или вирусов. И мы с вами задаемся вопросом, когда же он придет, когда же осуществится обетование Христа, которое он сказал, что я приду опять. Сегодня мы знаем, что когда Иисус говорил о том, что Он идет приготовить нам место, Он шел на крест. Именно там, на кресте, должна была умереть ветхая природа Адама с его первородным грехом. Этого ученики не понимали. Позже они это поняли, и они об этом проповедовали. Но этого сегодня и мы не понимаем. Христиане-протестанты проповедуют, что смерть Христа как заместительная жертва, она совершилась для всего человечества. Протестанты и христиане все верят, что Христос умер за нас или вместо нас. А нам надо только верить. Так проповедуют сегодня многие христиане. Но, друзья мои, это не полная истина Евангелия. Я хочу, чтобы вы внимательно проследили бы мою мысль, друзья мои. Что же произошло там на Голгофе? Завершен ли процесс искупления смертью Христа тогда, 2000 лет тому назад? Завершен ли этот процесс? Давайте прочитаем первое послание к Коринфянам, 1 главу, с 21 текста по 24. «Ибо когда мир своей мудростью не познал Бога и в премудрости Божией, то благоугодно было Богу юродством проповеди спасти верующих. Ибо иудеи требуют чудес, и елены ищут мудрости, а мы проповедуем Христа распятого, для иудеев соблазн, а для еленов безумие. Для самих же призванных, иудеев и еленов, Христа, Божью силу и Божью премудрость». Вы слышите, друзья мои? Когда мир своей мудростью не познал Бога в премудрости Божией. О ком речь идет? О нас, христианах, живущих в этом мире. Потому что Бога познавать надо не своей мудростью, а откровением Духа Святого. И поэтому до сих пор написано, иудеи требуют чудес, то есть христиане требуют чудес, а елены ищут мудрости, язычники ищут мудрости. А Павел говорит, а мы проповедуем Христа распятого. Для иудеев соблазн или для христиан соблазн, для еленов, для атеистов безумие. Почему Павел говорит, мы проповедуем Христа распятого? Почему не воскресшего? Разве Христос до сих пор распинается? Именно так.
он до сих пор распинается миром, распинается церквами и каждым в отдельности человеком, мной и вами. И эту истину Евангелия о распятом Христе, друзья мои, сатана очень извратил. Христиане верят, что Христос умер за меня, Он заплатил своей смертью за мои грехи, а мне нужно только в это верить, и тогда Он придет за мной. И мы совсем не думаем о другой части этого процесса распятия. А какой? Давайте прочитаем второе послание Коринфянам, 5 главу, текст 14. «Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так: если один умер за всех, то все умерли». Вы слышите? Любовь Христова объемлет кого? Тех, кто рассуждает так: если один умер за всех, то все умерли. Что это значит? Это значит, что Христос умер не вместо меня, не за меня, не вместо нас, не за нас, а Он умер вместе с нами. Ибо один умер, и все умерли, в Нем все умерли. Ибо Христос, как второй Адам, Он вобрал в себя все человечество с его грехами, преступлениями, и Он умер, и мы умерли в Нем. Только такая вера является евангельской верой. И такая вера открывает сердце человека для новой жизни, жизни в любви. Потому что Павел говорит: любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так. Именно об этом говорил Христос своим ученикам. Давайте вернемся теперь к 13 главе Евангелия от Иоанна, 34-35 тексту. «Заповедь новую даю вам: да любите друг друга. Как я возлюбил вас, так и вы да любите друг друга. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собою». Вы слышите, друзья мои? В 33-м тексте мы прочитали: «Дети, недолго мне уже быть с вами, будете искать меня, как я сказал иудеям, куда я иду, вы не можете прийти». И теперь он говорит: заповедь новую даю вам. Вот я умираю на кресте для того, чтобы вот эта новая заповедь могла бы стать действенной в вашей жизни. Если вы верите, что вы умерли с Ним, то любовь Христова объемлет вас. Любовь Христова становится внутренним двигателем вашей жизни. Не эгоизм уже движет вами и управляет, а любовь Христова. Потому что вы умерли вместе с Ним. Вы не можете внушить себе идею, как христиане говорят: мы должны любить друг друга. Братья и сестры, давайте любить друг друга. Сколько таких призывов, друзья мои, и все впустую. А почему? А потому что мы не умерли вместе с Ним. И что из этого выходит, из этих призывов? Ну, до обеда я могу и любить, а после обеда ко мне лучше не подходить. Если любовь Христова тебя не объемлет, если она не стала двигателем твоей жизни, то ничего у тебя не выйдет. Ты не будешь любить, как Христос любил. Ты будешь любить в лучшем случае до обеда. Твоя любовь будет условной. Мы будем любить только любящих нас, как об этом говорит Христос в Луки в 6 главе, в 32 тексте. Послушайте. «И если любите любящих вас, какая вам за то благодать? Ибо и грешники, любящих их, любят». Грешники тоже любят, вы слышите? Ну а любят кого? А тех, кто их любит, тех и они любят. Это грешники. Тут не надо, друзья мои, умирать вместе со Христом для такой любви.
Вот почему Евангелие проповедует Христа распятого. И Христос все еще готовит место себе для своей любви в нашем строптивом сердце. И никак этот процесс не завершится. Никак. Почему? Да потому что мы не верим, что мы умерли в нем. Мы верим, что он умер за нас. Вы теперь понимаете, друзья мои, почему его пришествие так задерживается? Причина, что верующие исповедуют его смерть вместо себя, а сами не желают умереть вместе с ним. Я хочу эту мысль еще раз подчеркнуть, друзья мои. Причина, что верующие исповедуют его смерть вместо нас, вместо себя, а сами не желают умереть вместе с ним, распяться вместе с ним на кресте. И поэтому плотский образ мыслей продолжает господствовать в жизни таких верующих. И любовь Христова не может объемлять их. В реальности в нас прорезывается желание умереть. Временами в нас прорезывается желание умереть со Христом. Вы помните, Фома однажды сказал, вот посмотрим Евангелие от Иоанна в 11 главе, в 16 тексте. Тогда Фома, иначе называемый Близнец, сказал ученикам: пойдем, и мы умрем с ним. Вы помните обстоятельства, при которых Фома это говорил? Христос собрался идти в Иудею, чтобы там воскресить Лазаря, ибо он узнал, что его друг болен, и он еще протянул время, чтобы он умер. И теперь он говорит: пойдем в Иудею. И ученики забеспокоились о его жизни, потому что иудеи искали его убить. И ему пришлось оттуда уходить, теперь он опять возвращается в Иудею. И они боятся туда идти, но, видя непреклонность Иисуса, они решили: уж если его убьют, то пусть и нас убьют, потому что они больше не видели смысла жизни без него. Все умрем, и тогда будет конец. Полная бесперспективность выражалась в этих словах Фомы, друзья мои. Но не об этом нам говорит Евангелие. Умереть с ним значит умереть для этой жизни во плоти. Умереть для своего эгоизма и воскреснуть для новой жизни, когда любовь Христова объемлет тебя, и жизнь становится другой. Вот почему Христос говорил ученикам и нам эту притчу. И вы будьте подобны людям, ожидающим возвращения господина своего с брака, дабы, когда придет, постучит, тот час отворить ему. И далее в 40 тексте он говорит: будьте же и вы готовы, ибо в который час не думайте, придет Сын Человеческий. Ученики опять не поняли. И Петр спрашивает Иисуса, в 41 стихе мы читаем: Господи, к нам ли говоришь притчу сию, или ко всем? О какой притче идет речь? О притче о брачном пире. Мы должны быть ожидающими возвращения господина своего с брака. Для иудеев, друзья мои, брак означал несколько другое, чем сегодня. Брак начинался с обручения. Именно когда жених обручался с невестой, уже начинался брак. Жених приходит в дом невесты, он вносит выкуп за невесту и затем возвращается в свой дом к родителям и готовится к свадьбе. Он готовит место для невесты, а невеста остается в доме своих родителей
и ожидает прихода жениха. И это может произойти в любой момент. Она этого не знает, но она ждет. Ее сердце зажжено любовью к ее жениху, и она ждет его возвращения. Именно Голгофа, друзья мои, Голгофа или смерть Христа является тем выкупом, который Христос внес за свою невесту. А готовность невесты – это и есть понимание того, что моя старая природа умерла в нем, и теперь меня объемлет его любовь, и я с нетерпением жду его прихода. Я живу им, я думаю о нем. Мне ничего не интересно больше в этом мире. Я только живу одними мыслями о своем женихе. Я жду его возвращения. Я готов в любой момент открыть, как он только постучит. И в этом, друзья мои, помогает мне моя вера. Давайте мы прочитаем послание апостола Павла к евреям в 11 главе, где он перечисляет героев веры. И вот обратим внимание на одном из героев, о котором он говорит, в 11 главе 8 по 10 стихи. Верою Авраам повиновался призванию идти в страну, которую имел получить в наследие, и пошел, не зная, куда идет. Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исааком и Иаковом, сонаследниками того же обетования. Ибо он ожидал города, имеющего основание, которого художник и строитель Бог. Вы видите, друзья мои, верою он обитал, он повиновался идти в страну и пошел, не зная, куда идет. Верою он обитал в этой земле, как на чужой. Он жил в шатрах. И верою он ожидал. Ожидал чего? Города. Города, имеющего основание, которого художник и строитель сам Бог. Вот на что должна быть настроена невеста Христа. Верою она, значит, повинуется идти, куда Дух Святой зовет. Верою она обитает еще здесь, в этом временном мире, на этой земле обетованной, как на чужой. И верою ожидает лучшего города, нового города. И поэтому ожидал верою Авраам, и многие другие ожидали верою. И Христос говорит: и вы будьте подобны людям, ожидающим. Ожидающим. Но что же происходит в действительности, друзья мои? Что происходит в действительности с народом Божьим? Читаем книга Откровения, 3 глава, текст 20. «Я стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Вы слышите? Христос говорит: я стою у двери, уже давно он там стоит и стучит. Я не могу сказать, с какого времени он там стоит, но согласно тексту мы видим, он говорит: я стою. Он не говорит, что я приду к двери и буду стучать. Он говорит: я уже стою и стучу. И кто услышит голос? А ведь в притче мы почитали: вы будьте людьми, ожидающими, чтобы когда постучит, тотчас отворить. И он стоит и стучит, стучит, ожидая, что ему отворят, потому что он хочет войти к своей невесте. И этот стук Христа, друзья мои, сегодня все сильнее и сильнее становится. Он стучит к нам через обстоятельства жизни, через события, происходящего в мире. И даже земные катастрофы, кризисы, различные проблемы, такие как пандемия, с которой мы сегодня столкнулись лицом к лицу,
все это его стук в наше сердце. Это стук. Христос хочет, чтобы мы поняли, что брачный союз с Ним, что обручение Его с нами уже совершилось Его смертью. Но Он все еще ожидает нашего решения, чтобы мы согласились умереть в Нем, вместе с Ним, там, на кресте. Вот почему Евангелие – это проповедь о распятом Христе, как пишет апостол Павел. И это является для иудея или для правоверного верующего соблазном, а для эллинов, язычников, это безумие. Но для кого это ценность? Павел говорит, а для нас, призванных, это Божья сила и Божья премудрость. Ибо только там, на кресте, любовь Христова становится мощным двигателем нашей новой жизни. И сколько бы ни пришлось еще ждать, какие бы испытания ни пришлось еще пройти для нас, это уже не важно. Ибо любовь Христова объемлет нас. Если один умер за всех, то все умерли. Веришь ли сему? Спрашивает Христос Марфу. Давайте прочитаем Евангелие от Иоанна, 11 главу, текст 26. «И всякий живущий и верующий в Меня не умрет вовек. Веришь ли сему?» Веришь ли сему? Марфа подошла к нему со слезами, со своим горем. У нее умер единственный брат. И она в горе говорит, если бы ты был здесь, как же ты замедлил? А он ей говорит, Марфа, а веришь ли сему? Марфа верила многому чему. Она даже верила во всеобщее воскресение в последний день, но у нее не было веры в Христа, стоящего перед ней, который сам является воскресением и жизнью. Послушайте, что он говорит в 25 стихе. Иисус сказал ей, «Я есть воскресение и жизнь. Верующий в Меня, если и умрет, оживет». Вот этому ты веришь, Марфа? И этой веры, как показывают обстоятельства, не хватало Марфе, не хватало ученикам, не хватало пионерам-адвентистам, не хватает и нам сегодня. Мы все боимся смерти. Смерти от пандемии, от несчастных случаев, от любой какой-то заразы. И многие христиане сегодня бегут прививаться, чтобы не умереть. Они хотят жить. Они хотят славить Бога. Но вопрос, а зачем мне такая жизнь без Христа? Зачем мне такая жизнь без Его любви? Сегодня стук Христа становится все сильнее и сильнее. Он обручился с нами на кресте. Готовы ли мы обручиться с Ним и умереть в Нем? Если да, то тогда любовь Его объемлет нас, и мы тогда слышим Его стук, мы впускаем Его в нашу жизнь. И тогда, как сказал Христос в Евангелии от Иоанна 13:35, «Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой». Все узнают, потому что вы умерли со мной вместе, вы умерли во мне. Теперь новый двигатель объемлет вашу жизнь. Это любовь Христова. Она будет наполнять ваше сердце. Она будет изливаться на всех окружающих. И вы тогда пробудитесь таким образом к новой жизни во Христе. Он все еще продолжает сегодня
готовить место. Место в нашем сердце, чтобы эта любовь наконец-таки ответила бы ему, любовь его невесты ответила бы ему, что она его ждет. Давайте, друзья мои, ускорим этот процесс, осознаем свою смерть в нем, и тогда его любовь объемлет нас. Пусть это будет нашим желанием и нашей молитвой. Давайте помолимся. Отче наш, мы благодарны Тебе за Твои обетования, за Твое распятие, в котором мы можем сораспяться сегодня же и получить эту любовь, изливаемую Духом Святым в сердца наши, чтобы мы могли любить по-настоящему друг друга, чтобы двигателем нашей жизни стала быть Твоя любовь, не наша эгоистичная любовь. Прости нас, Господи, что мы своей нерешительностью умереть вместе с Тобой, в Тебе, откладываем Твое пришествие. И Ты не можешь осуществить сегодня то, чего Ты очень хочешь и ради чего Ты умер на кресте. Прости нас, Господи, что мы такие медлительные, что мы не понимаем процесса Евангелия. Пусть сегодня Твое распятие вновь освежит наш разум, наше сердце, чтобы мы могли понять, Господи, что Ты ждешь, чтобы мы могли сораспяться с Тобой. Как апостол Павел сказал: «Я сораспялся Христу, и уже не я живу, но живет во мне Христос. А что ныне живу во плоти, то живу верою во Иисуса Христа, возлюбившего меня и предавшего себя за меня». Господи, пусть эти мысли наполняют сегодня наши сердца. Мы просим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь.